Детишки хоронили хомячка в коробке из-под сношенных сандалий. Он ярко жил, сказала нянечка. Он кушал хорошо и не скандалил. Он был звездой живого уголка. Он в колесе носился, как торпеда, и Бог его забрал на облака. А я вас забираю пообедать. И я спросила няню тет-а-тет, каков сюжет печального исхода, как он погиб. Она сказала: нет, зачем погиб? Хомяк живет 3 года. И я решила: к черту депресняк, под этот мир не стоит прогинаться. Любовь живет 3 года, как хомяк. Коты живут как минимум 13.